Здравствуйте, с вами Андрей. Сегодня мы будем собирать снегоуборщик Dust 7565. Итак, начинаем сборку. Прежде всего, надо собрать панель управления. Не забудьте поставить вот эти фигурные шайбы. Они нам очень пригодятся. То есть при затяжке вы не испортите трубу. наживили слегка переходим к следующему болту Итак, вы видите, тут болты фиксируются. Обратите внимание, что здесь специальный квадрат стоит. Потом ставится фигурная шайба, чтобы не сплющить трубу. Потом ставится гайка с тефлоном. затянули подтянули итак пол панели мы скрутили теперь мы берем панельку здесь тросики у нас тросики подписаны Итак, для удобства сразу тросики надо подсоединить. Перепутать их фактически невозможно. Итак, ставим панель приборов. Затянули. Итак, все хорошо, но лучше все равно проверить обычным ключом и почувствовать свои усилие. Вот видите, опа, подтягиваем, подтягиваем, достаточно. Теперь мы будем устанавливать трубу для выброса снега. Для этого нужно непосредственно на корпусе открутить два винта, которые здесь уже стоят. Выворачиваем. Теперь мы устанавливаем саму трубу. Один, второй. Для удобства здесь также стоит вот еще вот этот козырек очень удобный которым мы будем направлять снег куда нам надо то есть не надо будет ничего менять а именно перекрывать его если надо будет обойти какое-то препятствие чтобы вот эта снежная струя не попала ни в хороший забор ни в автомобиль итак собираем вытаскиваем шплинт одеваем ставим шплинт на место Вот так вот все. Шплин поставили. Гаечки поставили. Проверяем, что у нас. Опа! Смотри туда. Итак, чтобы у нас труба для выброса снега поворачивалась, надо еще закрепить вот это устройство. Я так думаю, это не сложно вам будет. Затягиваем. Итак, мы еще не поставили тягу на редуктор или на коробку передач. Называйте как угодно, главное не забудьте ее поставить. Здесь также все очень удобно. Вот маленькая вот такая маленький фиксатор. Одеваем его вот так на рычаг и фиксируем. Все, все у нас все заработало. Тяги у нас работают, проверяем проверяем все нормально а теперь ставим расширители ковша также в комплекте есть расширители ковша они увеличивают захват ну естественно увеличивается и производительность ну что ставим колеса показываю так вот ага опа все зафиксировалось ставим второе ставим штифт закрываем ну вот вроде всю механическую часть мы собрали осталось залить топливо масло и попробовать поработать